тишина и умиротворение. И снег пошел. Ну, камера точно не передает снег. Это да. А жар хороший. Да, жар прям очень хороший. Но камера, к сожалению, не передает костра в том ощущении, в котором человек его ощущает. Просто картинка. Душевных ощущений, к сожалению, не передать. Может натолкнуть нас. Костер в 2 часа ночи — это просто бомба. Причем в лесу. Эх, лепота.